У США проходять масові протести проти політики американського президента Дональда Трампа та його радника Ілона Маска. Зокрема, сотні людей зібралися у Бостоні та Вашингтоні. Загалом заплановано близько 1200 акцій протесту під гаслом Руки геть. Мета активістів зупинити диктаторську політику Трампа. Ройтерс пише, що ця субота стане найбільшим днем протестів з моменту повернення республіканця. На пост президента цьогоріч 20 січня. Акції проходять у всіх 50 штатах США, а також у Канаді, у Великій Британії, у Франції, Німеччині, Мексиці та Португалії. Мітинги вже почалися у Німеччині. Демонстранти марширують Франкфуртом з протестом проти Трампівської політики. Крім цього, активісти мітингують і у Берліні перед салоном Тесла. Тут гасло спрямовані до Ілона Маска. А, цитую, заткнись Илона, ніхто не голосував за тебе. У Португалії у Лісабоні сотні демонстрантів теж вийшли на протест. Вони виступають за захист демократії, яку порушує чинне керівництво Америки. Активісти зазначають те, що робить Трамп, ставить під удар свободу у Сполучених Штатах та взагалі у всьому світі. На плакатах написані гасла проти фашизму та мільярдери здичавіли. Ну, і власне, що ж відбувається у Сполучених Штатах Америки і не тільки, як ми щойно вам продемонстрували. Хвиля протестів захлинула навіть і, і європейські столиці, і міста. І аби обговорити цю тему, долучаємо Юрія Рашкіна. Він є депутатом округу Рок, штат Вісконсін, ведучий ютуб каналу Рашкін Репорт. Отже, пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава вітаю вас. Ну, Спасибо за приглашення. Так, расскажите нам, будь ласка, что происходит в Америке, кто, а, возможно, стоит за этими протестами, а, такими масштабными, и, в общем, хоч, хочется почути вашу оценку. Такие сейчас идут масштабные протесты, что для любого, кто думает, что они кем-то проплачены, это самая такая невинная а, сказка, которую можно рассказать в этот тяжелый непростой день. Потому что люди протестуют против э, Илона Маска и Трампа и действий этой администрации по всей стране. Э, э, я сегодня э, проехал мимо, потому что нужно было вести дальше ребенка на репетицию, но я был поражен размером толпы в нашем маленьком городе. Я заснял это на телефон, потому что и думал как-то вначале, ну, выйдет несколько человек, пасмурно, знаете, ранняя такая весна, непонятно что. И вдруг я вижу, идет толпа, и толпа продолжается, и продолжается. И это в нашем маленьком городе, где население 35 тысяч. То есть, я думаю, несколько сот человек, возможно, тысяч человек вышло. Просто как-то вот они заполонили улицу, и я такого не видел, когда у нас... У нас, кстати, в нашем городе проходили протесты по поводу БЛМ. Конечно, все это было тихо, мирно и спокойно, но это тоже были очень даже, надо сказать, большие протесты. Но мне кажется, что сейчас я больше увидел не только молодежи, а наоборот больше среднего и старшего возраста людей. Но людей было много, и люди идут. И это в нашем штате Висконсине, где население там, 5, 6 миллионов человек, на достаточно большой сельский штат, у нас два больших города и деревня. И вот я живу в небольшом городе, у нас вышло, скажем, тысячи человек. А в Медицине, это столица, это час от нас, туда многие поехали, туда. Там намного больше, вокруг Капитолия, я уверен, вышло людей. Опять же, в Милвоках, я уверен, большая демонстрация, меня туда приглашали. Так что есть возможность, но это все сейчас еще идет, это только начинается, только начало. Пока что люди еще больше... Uh, услышали і uh, увиділи, но до, до кінця еще не почувствовали ефект uh, того, що эта администрация. адміністрація, пане юрі отут у мене порядку. запитання: люди вийшли через те, що умовно кажучи, вони відчувають, чи можливо вже відчули погіршення, умовно кажучи, а якості а, життя по своєї там погіршення платоспроможності, що вони стають, наприклад, бідніші так. Чи це взагалі такий в тому числі протест проти, проти зовнішньої політики Дональда Трампа? Ну і звичайно для мене, як для українки, важливо а, розуміти наскільки там українська ця нота звучить. Бачила там написи, а, що Трамп цепапіт Путін з папіт. От ну от власне хотілося б зрозуміти, проти чого вийшли американці. Ну, вы знаете, я не могу сказать точно, что было написано на этих плакатах, поэтому я знаю, что у нас... Люди сейчас обеспокоены тем, что у нас рынок потерял, рынок акций потерял, кажется, 5 триллионов долларов за последние два дня. Это много людей, которые потеряли какую-то часть своей пенсии, которые обеднели на такое количество, там, на 10%, или сколько у них там было вложено, что потеряло от рынка акции, у кого-то больше, у кого-то меньше. И просто почему это будет массовость этих протестов? Потому что это будет затрагивать разные группы населения, и мы видим что их затрагивает очень быстро в той знаменитой цитате священника немецкого который нам все время напоминает что когда я не вышел за тех потому что это был не я когда я не вышел за тех потому что это был не я потом пришли за мной и никого не было выйти за меня вот сейчас происходит это все очень быстро в нарастающем темпе Каждый выходит еще пока что за себя, но это происходит очень быстро, поэтому людей нарастает, и количество протестов будет только расти, когда мы увидим, что все-таки погода будет более благоприятная к этому. И это интересно, что это масса, это все-таки надо признать, это массовый протест. Это не то, что было, скажем, по поводу Газа и Палестины, потому что там были студенты, там была молодежь, здесь все. Ну і перспективи от цього протесту, як ви кажете, що він має всі шанси набрати ще більшої хвилі і більшої міції. Так, чим все це зрештою може завершитися для Дональда Трампа? Ну умовно кажучи, чи може б це якось прискорити? Ми знаємо, що вже є один з конгрес конгресменів, який займається питанням імпічменту, ініціації імпічменту щодо Трампа. Наскільки це може прискорити? Я не знаю, ну от як на політичне життя Трампа все це вплива може вплинути, і чи є якась реакція з боку чинної адміністрації на те, що відбувається на американських вулицях? Ну, а администрация, реакция мы видим, что президент покинул страну и, кажется, играет в гольф. Ему, ему хорошо, он не озабочен, потому что он думает, что у него следующие выборы. Если он по конституции не будет избираться, то вообще у него никогда нет следующих выборов. Он как бы свободен от воли избирателя навсегда. Но если он собирается переизбираться, то он свободен на еще какое-то время. Это мы еще увидим. Но на данный момент эти протесты должны повлиять на Конгресс, потому что это люди, которые переизбираются каждые два года. И если даже республиканцы увидят, что в их республиканском округе люди выходят, люди им звонят, это их люди, и они им звонят и говорят, мы теряем пенсии, мы теряем медицинскую страховку, мы теряем доступ к другим услугам, это может для них плохо сказаться. И тогда они должны не то чтобы выходить на улицу, но они должны начать протестовать. И вот тут очень интересно, потому что есть, например, республиканские, что очень важно, конгрессмен Дон Бейкон, который сейчас ввел законопроект, чтобы забрать у президента Власті тарифів, тобто очень осторожно. Демократи говорять про імпічмент, республіканці говорять, давайте заберемо в начале пістолет. Mm. Дуже цікаво. Взагалі. Ну, от ми щойно ділилися з нашими глядачами інформацію про те, що в одному з останніх інтерв'ю Дональд Трамп відповідаючи на запитання, чи претендує він на ще третій термін перебування в кріслі президента, на що він сказав, що так. В принципе Вы и, знаете, и... и вот как раз по этому поводу это тоже часть протестов, потому что у нас нет королей. Одна из вещей, которые сейчас Дональд Трамп пытается нам провести, идею, и частично, наверное, почему он говорит, что он будет думать о том, чтобы избираться на третий срок, потому что идея остаться у власти без выборов очень не проходит у нас в Соединенных Штатах. Поэтому он сейчас, по крайней мере, чувствует, что если он считает, что ему нужно остаться у власти, то ему нужно говорить о перевыборах. Это определенная дань гражданскому обществу. Но, опять же, какая популярность? Он за последние два на этой недели даже со дня инаугурации, говорят, он уже потерял нам более 10 триллионов долларов. Он думает, что за него после этого проголосуют, а мы думаем, что он таким образом, наверное, обанкротил свое казино, потому что у него было 6 банкротств, и, возможно, вот, вот так это и происходит, потому что он, вот то, что сейчас происходит с американской экономикой, это рана, которую мы наносим сами себе, никакого нет, ни ковида, не мировой войны просто вышел президент из такой таблицы и уничтожил американскую значит, так, ну, экономику на какое-то время. Будем надеяться, что это временно. Но это, это будет иметь очень сильные последствия. Как можно говорить после этого про третий срок. Дядя, вы, ну, извините, о чем вы говорите? А, но он говорит, потому что он не связан с реальностью, он живет в мире реализма, где Владимир Путин ⁇ это главное светило мудрости, где можно ехать и играть в гольф, пока страна горит, пока рынок акций горит, пока у людей сбережения горят. Ему все равно, посмотрим, потому что вот сейчас протесты по этому поводу тоже. Ну подивимось, так до чого це все це призведе. Напевно, що серед тих, хто вийшов на вулиці, є ті та частина населення, яка голосувала за Дональда Трампа, а можливо там тільки демократи. 100%. Знаете, это хороший вопрос, потому что действительно, ведь люди же голосовали за Трампа, который уже начинает выражать определенное недовольство ситуации, и э, они же хотели, они были согласны практически на фашизм, но, скажем, с 20% скидкой, чтобы яйца были подешевле, тогда можно и фашизм. И есть у Дональда Трампа определенная база, которая пойдет за ним в вагоне, в воду и так далее. Но есть определенная часть населения, которая действительно очень хотела, чтобы просто жизнь была подешевле. Им это вот не понравилось. И поэтому эти люди сейчас от него, конечно же, бегут. А, насколько это важно тому же Дональду Трампу, мы еще до конца не знаем. Насколько это может быть важно для конгрессменов, которых выборы намного раньше, как я уже сказал, это, будет, это, это означает то, что... Палата представителей, каждый раз, когда проходят досрочные выборы, как вот только что были в Висконсине, когда Илон Маск вложил 20 миллионов долларов в наши выборы, и ничего у него все равно не получилось, потому что э, люди настолько уже теперь знают, что такое Илон Маск, что если все знают, что это выборы связаны с Илоном Маском, то голосуют уже против или за Илона Маска. И он проиграл. Э, поэтому э, сигналы, которые сейчас идут для администрации, протесты, разные выборы, законопроекты. Нехорошие сигналы, но они настолько уверены в том, что им каким-то образом не придется за все это отвечать, потому что они ведут себя таким как бы безнаказанным образом, что просто интересно, какие у них планы и понимания реальности. Ну вот так. А что а, до Илона Маска? Насколько там от люди вышли и против, в том числе... Нет, мы понимаем, что их связывают. Вот, кстати, а, знаете, очень было интересно... Дивитися на Дональда Трампа в черговий раз, коли він вийшов з цією табличкою тарифною, так, а, і сказав, що він сказав таке речення, дуже добре пам'ятаю: я роблю рівно те, що було зазначено, що я обіцяв. Він каже, я роблю точнісінько те саме, що я обіцяв. Тепер типу не дивуйтеся. То це про що? Це про несвідомість як американців, як виборців, чи ну просто я не знаю, от от. Очень интересно понять вообще, действительно, делает все, что он сказал. А теперь люди люди, будут Ну, смотрите, президент. Але человек, у нас минута. Угу. Да, президент человек мстительный. Uh, и uh, смотрите с этой точки зрения, если ему это выгодно, кому-то, так сказать, реванш с кем-то расплатиться uh, таким образом или нет. Uh, у Илона Маска сейчас много проблем, но он как-то явно оказался выше президента по рангу, потому что президент снимает uh, рекламу для Теслы, министры разные предлагают срочно людям покупать акции Теслы, uh, государство выслало посла Южной Африки, потому что, uh, значит, он не любит uh, Трампа. Думаю, что это связано с Илоном Маском, скорее всего, Южная Африка, кого еще там... Да, но тем не менее, так что тот факт, что мы сейчас как государство являемся как бы субсидией, не знаю как, значит, попали в правление Илона Маска, имеет определенные последствия и на тарифах тоже, потому что мы также видим, что это началось, во-первых, с автомобильных тарифов, потому мы что никто не хочет покупать Теслу. И, и поэтому нужно, значит, нужно было помочь таким образом. Все это как бы делается для того, чтобы использовать рычаги государства для личной выгоды и для выгоды людям, которые стоят, стоят вокруг тебя. Да. Это настолько очевидно, то, что создается кормушка. І вони питаються. Ти хочеш вкритикармушки попасть? не хочеш в критикармушки. Пам попаможеш, не можеш. Всі ввечері я мовно кажучи, скажу одну, зроблю одну заяву. А в на ранок абсолютно іншу. І якась якесь коло людей може зробити мільярдні статки. Просто наскільки я розумію, так виглядає принаймні це. Возможности у нас у всех, да, есть. И я думаю, что Илон Маск оказался в очень хорошем месте, но с другой стороны, он может он, он явно войдет в историю. По ракеты его пока в последнее время взрываются, но при этом у него собственный президент. Я не знаю, если в конце концов это будет какая-то, знаете, ситуация, когда Трамп окажется в Ростове, это одно. Но представьте себе, что Илон Маск сбежит в Ростов, мне как-то еще сложнее. Uh, поэтому он, наверное, будет пытаться сбежать на Марс. Uh, но насколько ему это удастся, опять же, технологии у него сейчас проблемы. А то, да. что он решил разрушить наше государство и не поможет ему с его ракетами, тоже. Паны Юрий, мы должны прощаться, вы уже все, вычерпали все рамки, разрешенные в нашем общении, в нашем эфире. Юрий Рашкин, депутат округа Рока, штат Весконсин, ведущий youtube каналу Рашкин репорт был с нами на